Вітаю вас, це програма Закритий Простір сьогоднішній гість нашого ефіру заступник начальника управління Державної пенітенціарної служби України в Харківській області, полковник внутрішньої служби Володимир Милюхов. Я вітаю вас. Добрий день, і скажіть, будь ласка, який на сьогодні контингент перебуває? за гратами в установах Харківської області. Чи багато серед них тих, хто тих таких в’язін, ни в які засуджені за а, скоєння таких тяжких злочинів, Чи є так звані злодії в законі. Спасибо за вопрос. Значит, ну у нас на сегодняшний день в наших учреждениях области, а я напомню, у нас их 13 таких подразделений, содержится более 7,5 тысяч осужденных и арестованных. Из этого количества лиц у нас порядка полторы тысячи арестованных содержится в Харьковском следственном изоляторе значит, более 5800 осужденных находятся в колониях закрытого типа наших. И порядка 200 человек находятся в колониях открытого типа. То есть это колонии с минимального уровня безопасности, с облегченными условиями содержания и исправительных центрах. Из этого количества у нас в области содержится 95 осужденных к пожизненному лишению свободы значит, за совершение убийств в подразделениях области, вот точная цифра на сегодняшний день, содержится 1133 человека. Это осужденные либо лица, которые подозреваются в совершении убийств. Что касается воров в законе, то на сегодняшний день такой категории лиц у нас в подразделениях не содержится, однако содержится три авторитета преступной среды, которые как бы по статусу в неформальной иерархии осужденных до этого статуса вара в законе не дотягивают, однако имеют определенный авторитет среди лиц негативной направленности, которые у нас находятся. Они имеют а, какие-то особливые полноважения там в всеред... Ну, наша робота заключається в тому, щоб їм не дати таких полномочий. І ми з цією роботою в області успішно справляємося. І яким чином вдається персоналу впоратися з такими тяжкими підлеглими? І чим бувають випадки якихось скоєння злочинів вже у середині в'язниці? Понятно, что когда содержится такая большая категория лиц, совершивших преступления на сжатой территории, то естественно, что нам и персоналу учреждений приходится большие усилия прилагать для того, чтобы среди них не допускать совершения преступлений и сохранять стабильную оперативную обстановку в подразделениях. Приведу статистику за прошлый год. За прошлый год у нас в подразделениях было совершено 29 преступлений. Казалось бы, цифра большая. Да? Но если цифру эту рассмотреть детально, то не все так страшно. Из 29 преступлений у нас было одно ЧП в прошлом году. Это был один факт причинения тяжких телесных повреждений, когда одному осужденному два других осужденных нанесли такие повреждения. Был один случай нападения на сотрудника, когда осужденный напал на сотрудника. Был у нас один случай, когда был побег из учреждения. Ну, это учреждение открытого типа то есть, где осужденные находятся не под охраной, а под надзором. Два случая у нас было: это были преступления, связанные с хранением и доставкой наркотических веществ в учреждение. Это было одно в колонии закрытого типа, одно в колонии открытого типа. И 24 преступления, это основная львиная часть значит, преступлений у нас было совершено значит, осужденными, которые негативно характеризуются. Значит, это преступление по 391 статье Уголовного кодекса, это злостное неповиновение законным требованиям администрации когда на лиц, которые с Досна не выполняют требования администрации, нарушают режим, пытаются распространять воровские традиции, администрация начинала такие меры уголовно-правового преследования. В целом, если взять вот эту цифру, то работу за прошлый год можно считать удовлетворительной. От ви е, казали, що у вас були випадки, два випадки: вчинення злочинів пов'язаних з зберігання наркотиків. А яким чином до в'язниць, які є ізольованими територіями, потрапляють наркотичні речовини? І е, які взагалі предмети не можна зберігати в'язням? Ну, у нас, к слову, я скажу, що у нас більше тисячі. более тысячи значит, осужденных содержатся, которые э, осуждены или задержаны, арестованы за совершение преступлений, связанных с незаконным оборотом наркотиков. Э, также э, много э, лиц, которые у нас содержатся, которые хоть и не осуждены за данный вид преступления, однако они в той или иной степени на свободе употребляли наркотические вещества и имели ту или иную зависимость, значит, от наркотиков. Понятно, что скажем так, эти люди всячески будут пытаться доставлять и на территории пенитенциарных учреждений области запрещенные предметы, и в том числе и наркотические вещества перечень запрещенных предметов, значит, которые у нас запрещены на в учреждениях области, они, он достаточно широк, он включает более 20 наименований, утвержден соответствующими правилами внутреннего распорядка. Значит, но из них вот стоит выделить такие основные, это вот их несколько. Первое – это оружие, естественно, любое. Значит, второе – это наркотические вещества и спиртное. Эти предметы запрещены у нас как в колониях закрытого типа, так и в колониях открытого типа. Значит, деньги, мобильные телефоны и портативные компьютеры у нас запрещены в учреждениях закрытого типа. В колониях открытого типа, это исправительные центры, значит, деньги, мобильные телефоны и портативные компьютеры осужденным пользоваться разрешено под контролем администрации. Значит, у нас несколько основных каналов доставки запрещенных предметов в наше подразделение. Значит, их можно выделить основные из них это пять таких каналов. Значит, первый канал, это основной для наших подразделений, это когда запрещенные предметы передаются в посылках, передачах, бендеролях, которые родственники, знакомые присылают осужденным. Значит, ну... Вы их проверяете? Мы их проверяем, однако... И хитрости, которые, скажем так, применяются при этом родственниками, тоже заслуживают отдельного внимания. Буквально у нас вот были случаи, когда консервы фабричного изготовления тоже вот закатывали в консервы запрещенные предметы, и для этого могут использовать фактически любой продукт питания, фактически любой предмет одежды, значит, для того, чтобы туда положить запрещенный предмет. И уже зависит от того, как наш сотрудник сработает, найдет он этот предмет или не найдет. Очень много зависит. Значит, следующий канал, через который попадают к нам запрещенные предметы, это когда сотрудники, недобросовестные сотрудники, которые у нас работают, данные запрещенные предметы, как правило, за материальное вознаграждение передают осужденным. Да, есть такая проблема, значит, когда коррумпированные сотрудники значит, с целью заработать, получения материального вознаграждения соглашаются передавать осужденным запрещенные предметы. Значит, мы с этим очень жестко боремся. Значит, у нас в прошлом году было выявлено два таких случая. И э, хочу подчеркнуть, что мы сами же выявляли, наши оперативные работники выявляли такие случаи. Значит, это два сотрудника в двух подразделениях передавали за вознаграждение мобильные телефоны осужденным. Значит, данные сотрудники привлечены уже к ответственности, есть решения судов в соответствии с антикоррупционным законодательством. Следующий, значит, канал, на который стоит остановиться, когда запрещенные предметы завозятся въезжающим в колонию транспортом. Значит, в чем опасность канала в том, что в транспорте можно, э -э, скажем так, доставить довольно такую большую партию запрещенных предметов, потому что используются и конструкционные детали машины, значит, довариваются различные баки, скажем так, ну и в грузы прячутся, которые заезжают, а так как объем большой и досмотреть, соответственно, тяжело, но тем не менее мы обязаны это делать и мы делаем. Вот к слову, в 2013 году значит, у нас в одном из подразделений изъяли порядка 12 бутылок спиртного в запасном колесе которая заезжала, да. угу. Значит, следующий канал, значит, он для нашей области не характерен, однако для большинства областей Украины он является основным через который попадает. Это когда данные запрещенные предметы перебрасывают через забор, угу. значит, основного ограждения. То есть э, злоумышленник со свободы, значит, подходит к забору и перекидывает этот предмет значит, на территорию колонии, а там уже осужденные подбирают. Как правило, это спланированная акция, то есть тут, значит, и осужденный, и лицо, которое перебрасывает предмет, они работают в комплексе. Угу. Значит, ну, были даже случаи такие, что стреляли из арбалета, к арбалетной стреле привязывали запрещенный предмет, перестреливали через забор, а там уже стрелу подбирал осужденный. Угу. Значит, и еще один канал, последний, значит, это когда Родственники осужденных прибывают э, на свидание к осужденным на длительное свидание. Значит, у нас до трех суток они могут находиться на длительном свидании и проносят э, с собой эти запрещенные предметы. Что касается статистики доставки. Запрещених предметів за прошлый год, то нами при попытке доставки значит, було изъято 3398 тисячі триста дев'яносто восем гривень, двадцять літрів спиртних напітків, наркотичних веществ і 233 мобильных телефона. мобільних угу. Я хочу поки прирвати нашу розмову і подивитися сюжет, який ми підготували на цю тему. Сімкарти у цибулях та кортоплі, наркотики в кетчупах та чайних пакетах, гроші у швах чоботів та навіть в рулонах туалетного паперу. Все це лише мала частка махінації, які прокручують родичі, і близькі ув'язнених у слідчому ізоляторі, аби передати їм в посилках та бандерулях заборонені предмети. Прогавити навіть так би мовити найвишуканіші схованки для телефонів, спиртного, наркотиків та грошей сьогодні неможливо. В СІЗО на новітньому рентген-телевізійному доглядовому обладнанні працюють справжні професіонали. Дані інспектора обучені хитростям, які приміняють граждані для Запрещенных предметов. Данные инспектора обладают необходимыми навыками и знаниями для работы со специальной аппаратурой по выявлению этих запрещенных предметов. На цьому екрані працівники помічають заборонені для закритого простору речі. На данном экране я увидела запрещенных предметов мобильный телефон, плату с радіодеталями и... І прекурсори для ізготовлення наркотичних вічеств за день робітники переглядають близько ста передач та ще 30 посилок, які надходять до СИЗО поштою. На КПП за допомогою системи для догляду людей здійснюється догляд осіб, які заходять до охороняємої зони. У збірному відділенні є обладнання для виявлення заборонених предметів у засуджених та ув'язнених. Отже, ми повертаємося до студії і е, давайте поговоримо на тему бунтів у в'язницях. От чи трапляються такі події в установах Харківської області? Яким чином адміністрація має діяти на випадок саме таких несанкціонованих дій? Ну, слава Богу, у нас бунтов в наших подразделениях не было с советских времен. Значит, и вообще, если бунт случается, это значит, что персонал сработал неудовлетворительно, если этот бунт допустил. Однако, учитывая контингент, который у нас содержится, надо быть готовым ко всему. И поэтому у нас в наших подразделениях действуют специальные отряды. Значит, на базе каждого подразделения создана группа быстрого реагирования. Это группа из наиболее подготовленных в физическом и психическом смысле сотрудников, которые способны действовать в экстремальных условиях. И она, эти группы предназначены для быстрой и адекватной реакции на групповые эксцессы, на базе Харьковского СИЗО из наиболее подготовленных сотрудников этих групп из каждого учреждения уже действует сводный отряд области, сводный отряд быстрого реагирования, значит, который называется Скорпион. Значит, ну, история отряда у нас очень скажем так, насыщенная, значит, это подразделение ну, является как бы, нашей гордостью. Угу. Ну і давайте ми подивимось сюжет про такий загон і познайомимося саме з такими людьми. 11 років тому з кращих бійців груп швидкого реагування установ області створили зведений загін швидкого реагування при управлінні держдепартаменту з питань виконання покарань в області. Сьогодні хлопці, які ліквідують протиправні дії засуджених, забезпечують безпеку персоналу, і проводять спецоперації, мають необхідні умови для якісної підготовки та навчання. Є учебні класи, є спортивний зал. Места, где сотрудники могут отдохнуть, переодеться, где могут позаниматься, сдать зачеты. Вот хотелось бы вам продемонстрировать оборудование, типичное оборудование шкафчиков. Значит, как я уже ранее сказал, на каждого сотрудника отдельно такой шкаф. Каждый сотрудник отряда обеспечен формой установленного образца. Это новая форма украинская. Значит, у каждого сотрудника есть средства индивидуальной защиты: шлем, наколенники, налокотники, бронежилеты. Берці облегчені. Є утеплений варіант. Не менш важлива деталь зовнішнього вигляду бійця рукавиці. Вони, розповідає командир загону, не прості, а захисні. Тактичні перчатки вони приміняються для стрільби От. і не наносили царапини, тобто рука. Ні, не були травми руки. Майстерність володіння прийомами рукопашного бою. Бійці відточують у цьому залі, оснащеному всім необхідним для розвитку м'язової маси. А мозок, співробітники, тренують ось у цьому класі, де й отримають юридичну, медичну та психологічну підготовку. Зі можем бачити спеціально обладнане місце обеспеченная об современной комп'ютерною технікою, нормативно правовими актами, документація отряда. Здесь происходят совещания, здесь проводится подведение итогов. Основными Основними напрямками підготовки співробітників є робота з гумовими кийками та захисними щитами, стрільба з вогнепальної зброї, а також теоретична підготовка. Наша знімальна група застала тренування зведеного загону на базі Харківського СІЗО. Цього дня загін відпрацьовував модель ліквідації масових заворушень. Пане Володимире, нам известно про то, что в охране вязнить використовуються используются Четыре лапы, друзья. Собаки. Загали, вот расскажите, будь ласка, про работу кинологичной службы в ваших подразделах. Действительно, мы используем в своей служебной деятельности собак. Значит, у нас собаки используются для охраны периметра учреждений, недопущения побега, для досмотра грузов, которые, значит, поступают в колонию, для розыска и задержания лиц, которые совершили побег из учреждения. Всего у нас содержится 130, всего у нас на службе значит, находится 133 служебных собаки. Работают с ними специальные сотрудники, кинологи. Значит, у нас сейчас взят курс на обновление поголовья служебных собак. Значит, мы в прошлом году значит, приобрели очень много щенков, перспективных щенков. Значит, у нас налажено тесное взаимодействие с кинологическим центром милицейским УВД на Южной железной дороге. Значит, занимаемся с этими собаками. Значит, у нас как сторожевые собаки используются собаки в основном пород кавказская, средне, среднеазиатская и немецкая овчарка. Как разысные собаки мы используем в основном немецких и бельгийских овчарок породы Малинуа. Значит, с бельгийскими овчарками мы стали работать только в прошлом году. Но по своим качествам считаем работу именно с данной породой собак перспективной. Ну і у нас теж продовження теми. Давайте посмотрим такий сюжет, який підготували про кинологическую службу. Важко навіть уявити, що ці миловидні добрі собаки, які подають лапу, здатні затримати правопорушника. Проте зараз ми маємо нагоду переконатись в цьому на власні очі. Це три новачки в категорії розшукових собак управління пенітенціарної служби в Харківській області. Розосни е, використовуються для того, щоб обискувати місце, досматривати предмети, людини, чоловіка також е, робота послідом. З Цими трьома дев'ятимісячними цуценятами кінологи працюють півроку, проте результат перевершив всі сподівання. Ми На власні очі переконались, що ці шість місяців не пройшли даремно. Чотири лапі працівники продемонстрували майстерність обшуку місцевості та автомобільного транспорту, пошук необхідної речі за запахом. Проте найбільш видовищним дійством стали захист кінолога, а також затримання та конвоювання людини, яка скоїла напад та намагається втекти. За шість місяців навчання собаки навчились концентрації, слухняно виконувати команди, розвивати швидкість і навіть навчились працювати в парі. Виявляється, у навчанні собак є маленька хитрість. Як би дивно це не звучало, собаки повинні мати мотивацію. Для одної собаки мотивація є, та може покусати, для другої. Іншого это лакомство другої, это я любимая грушка. То тобто, есть собака должна быть заинтересована. Але найголовнішою запорукою успіху тренувального процесу є любов кінолога до свого підопічного. Ці собаки стали уже по суті діла членами нашої сім'ї, нашими сотрудниками, які зараз в даний момент вже виконують поставлені для них задачі. Сьогодні в управлінні пенітенціарної служби в Харківській області налічується 133 чотирилапі працівники: 32 з яких розшукові, 92 вартові та дев'ять племінних. Я дякую вам за зустріч за цю розмову. Хочу нагадати нашим глядачам, що гість нашого ефіру сьогодні був перший заступник начальника управління Державної пенітенціарної служби України в Харківській області. Полковник внутрішньої служби Володимир Мелюхов. Дякую ще раз вам і хочу нагадати нашим глядачам, що це була програма Закритий простір. І побачимося ми за місяць. Наші ефіри виходять кожного першого понеділка місяця о 19.20. й Отже, хай вам щастить до побачення.